Только. Давай. Что интересного за эту машину рассказать? Если бы ну, еще история какая-нибудь была. Такая. Какого года? 62 -го года машина. Вот, сразу глянь, претенденты. Два с половиной. Молодой человек, вы купить хотите? Аппарат, да, как у Элвиса Пресли? Давай за капотом глянем, под капотом. Под капотом, давай. За капотом у нас олень. Переходимо на державну мову. Зараз нам Андрій відчинить, О. Немножко З нальотом часу. Да. Ну, машинка собі в гаражі відпочивала. ми її... зиму. Да, після зими ви... видернули 62-й рік. В принципі по корозії, бачите, особо нічого і немає. Ну, такие железяки там чуть-чуть проровил это все херня. Приколхозили гидроусилитель, вакуумный усилитель тормозов. Да. Да. Вакуумник, главный цилиндр. Да. Все, я, как, Трамблерчик. Все газовская такое, уазовское тех времен. Генератор. Майже. Первое, быстро не умеет ездить. Это чтобы олень не испугался и не обосрал лобовое стекло. Или этот. Или этот, да. Сейчас. вот такой вот кожи вот так ага. Или тактильно тренером. да чтобы было гарно и довершено ну, немножко не не завершено. А вот эта штука панель торпеда панель обшивалась? торпеды обшивали уже отдельно вот. ну, обычным дерматином здесь идет дерматин разных цветов по цвет машины если завод заводский ага. Ну, мне что-то захотелось что-нибудь этакое. Как mm -hmm. смогли, но сами. Делали, сами своими руками. Без специалистов, если, конечно, найти хороших специалистов по салону, то там, конечно, можно... Да, да разогнаться, дерево поделать. Да, да, да. И, да, и, да. и, и ценники такие, что потолка нет. Ну да, да. Ну что там Алькантару предлагать да, все-таки. Да, да. Угу. Ален Делон. Как справы? Это хорошо. Вот, гляньте, какие поручни. Виктор, зацени. Да, БДСМ поручни. А что самое интересное сзади, это почти всех С того шокола. времени пепельницы для пассажира заднего. Сейчас возьмите он любой машину. Для Биёк. Эдуарда Амбросевича Шеварнадзе, да? Да, <сёк> да, пожалуйста, тебе пепельничка, <сёк> все, вот, вытаскивается, <сёк> туда сюда, я пошел, вытрусил. Вот, обратно, раз. Ты глянь, кожа. Кожа, рожа. Крутяк. Да, текала штука. Это вместо ремней безопасности. Ага. Держись крепче, зубами. <сёк> <сёк> да, <да, да>. Держись. <сёк> ну, тема, тема <сёк> вообще.

хендмейт. БДСМ. Так что капсула часу называется. Седаешь и генсеком сразу стоишь. Бип-бип. На ясной Кажи, бип-бип. А что казать бип Ты нажми на кнопку. Давай, Мишань, показывай, да бип Ты ж там натискал, вот там. Не-не, не-не, вот там. Не-не, вот там кнопочку а ну, маленькую. Вот эту кнопочку. Нажимай. Вау. А ну нажми соседнюю ВД, сочинить. Сейчас в поле поеду. Если в поле то еще ничего. А звук какой? Родной, родной звук. Да, звук. Четыре комплекта дули. Покупал, пока не нашел рабочую, пока не сделали, пока не вычистили. В общем, что получилось, они же должны там два тона быть низкий и высокий. Uh -huh. вот. И как присылают, то или низкий не работает, или высокий не работает, или ржавая пластина, Бери. или еще что-нибудь. В общем, мы их все потихоньку разбирали, разбирали, uh -huh. разбирали. И вот это вот с чет... за четвертым разом у меня получилось вот такой звук, родной, красивый, приятный. О боже! же там. Да ничего, не заведет. Там же зажигание надо -то. включить. Только не за вас, нет, ногами нельзя. Нельзя. Давайте бере. Ламповий автомобільний прийомник. Тобто оце накладка, воно як заглушка йде, так? Да? Да, да, Но оригінально да. теж. Да. Да, под ним должен быть динамичек стоять, и снизу вставлялся такое окошечко, получалось, что ламповый. У меня их два лежит в гараже, я уже не стал с ними возиться, завозить, запускать, думать что-то. Ну вот, а нашел, это уже люди вставляли, вырезали получается, прорезали под современные магнитофоны оригинальную панель настоящая у меня лежит в гараже завернутая салофанчик mm -hmm. все как если что можно эту выкинуть поставить родную и поставить родной приемник mm -hmm. ламповый тема мне кишей. да я да. звук украшаю да Гляньте, какие козырьки я, вон, козырьки тоже. да, такие тикали. оригинальные с ивана франковска они прислали там товарищ один были обосраны курами вот я говорю, ну ты уже высылаешь, что хоть чи три оботри их тряпочкой, все. Он говорит, они гарные, они очень гарни. Ну, правда, мы их отмыли. Я их просто отмыл. И был немножко удивлен состоянием. Действительно, может они в курином помете хорошо сохраняются. Может, консервация. Да, тут чистый old school, конечно. Класс все-таки. Прикольные очки. Для Белизны, а, вот, а вот ручка э, антенны ага, ага. она была практически новая. Это еще осенью и в том году. А смотри, что с ней сталося за зиму. Она лопнула, да. Она лопнула и он что с ней начало коробить. Это я только что увидел. За солнцем уже. Так машина в гараже стояла. Влога. Волога, может, может температура, может морозы какие, что ему так дало, mm -hmm. она была я ее Хром. Хорошее немножко, конечно, да, время берет. Все нормально, все гарно. Это колпаки оригинальные? Да, колпаки оригинальные но уже не хромированные, а перекрашенные. Уже ага. Они должны быть тоже только в хром. Покрытый хром немножко слез. Мы ее перекрасили. Вот. Основная проблема и самая основная цена вкладывает эту машину. Это хром. Ага. Если взять на нее весь комплект хрома, то она выйдет по цене, я по вот две машины. Mm -hmm. Ну да, Это а просто... вообще хромирование Ваш коробочек, да, на заводе да, там да, замовлять? Да, заводе не везде, по-моему, в двух, во Львове и в Киеве, и во Львове хромируют так, как положено. Вот брали они тогда, по-моему, 15 долларов за квадратный дециметр хрома. Вот. Ну и предъявлялись им требования кидать, чтобы она была нигумен стоять побито сильно в общем Это сложное дело, чтобы восстановить. Карданчик подкрылки, все такое, да. Мы у нас в Полтаве хромировали. Но у нас ребята какие-то, я не пойму, не, не сговорчивые. Хромировать хромировать, но запчасти от машин старых людям. В разговоре, хром есть у нас. бы плоскости есть. пусть, да? Да, да им нужно. надо опт, объем. Они не хотят связываться, мурыжиться, скажем, вот бамперами и прочими ага. запчастями, с этой мелочью. <свист> так, это мой ребенок. Давай что-то как-то поубедительнее скажи. <свист> я ее не знаю. <свист> И претензии предъявить потом некому будет. А на нее смотреть вот так со стороны еще интереснее. Вот так Да, вот это Иди вновь. Иди вновь. я Я в полтаве. в гости, я буду на мыл, конечно. Ну вот так пальчик, они потому что. Я помню, что меня надо интроверт. Я не вообще. А ты поворот с народом. Появляется с кнопочки. Ты готов? Раз. Я теперь переживаю, мы отсюда заб... а что чтобы мы его сюда не заберем. Назад. Давай. Давай вот так. Опа. Поворачивай. Поворачивай. Ну давай. Пошли сразу. Давай.